очень давно, в оазисе посреди далекой пустыни, в таинственном и чудесном месте, где стоял... Хвостатый. Так я... Может... Прошу, Эйвор, не сейчас. Тут Сигурд. Может... Прошу, Эйвор, не сейчас. Тут Сигурд. Посмотрим на карту союзов. Что расскажешь о Глостершире? Ты, возможно, уже заметил, что Гуннара сейчас нет в кузнице. Он отправился в Глостершир на поиски жены. Жены? Он влюбился. Когда только успел. А у него с этим быстро, но не все так плохо. Он просил, чтобы ты присоединился к нему. И помог найти жену? Он думает, твое присутствие придаст ему важности. И проследи, чтобы он не натворил чего. Ладно, я присмотрю за Гуннаром. Куда мы без кузнеца? Очень великодушно. Отправляйся в город Глостер. Найдешь Гуннара там. Вперед! Тут надо без паруса. Нужна песня? Убирай мастер!
Что? Парус! Лови ветер! Эй, прекращай! Только злобы. Этот край кто-то проклял. Что ты видишь?
Что видишь, Сюнин? Снято.
Мне нужна твоя помощь, Сюнин. Вокруг. Вот ты где, Гуннар. Приятно видеть у тебя на лице. Эйвор, так и думал, что ты рядом. Гуннар, ты так внезапно исчез. Тебя будто унесли валькирии. Да, вот это валькирия. Бригитта, сердце мое, это Эйвор. Нашего Гуннара очень непросто покорить. Авендин, да, это мой Зигвили. Я тоже рад знакомству. Как ты нашел женщину в такой глуши? Она торговала рунами в поселении, сияла ярче своих товаров. И как-то раз предложила мне руну в обмен на брошь. Руна была краше, но ей уродливая штучка по душе. У тебя есть родня, Бригитта? Нет, мама, дад, кэрит, эвенгилит, ананун. Канун хабджуз ми. Мать Бригитты была верховной жрицей, а отец элдерменом. Они умерли, и растил ее новый элдермен. Я хочу познакомиться с ним. Раз уж наша родня скоро справит свадьбу. Союз, выкованный в пламени любви. Пойдем. И не вини меня в том, что он слышал кое-что про тебя. А ты, Брик? Тим Джолх. И твой баг завайр сих о гумпас хагилы. А ты его ргал клис лаун. Ладно, нечего мешкать, да? Ну что, элдермен слышал что-нибудь о моих похождениях? И не от меня одного. Скальды будут петь о тебе еще долгие годы. А местных мерсийцев не беспокоят викинги под боком? Они сходятся сюда на празднование Самайна. Большинство веселится, а не думает о нас. Самайна? Значит, корни вырезаны для этого праздника? Да. Фонари в виде лиц отпугивают зло и помогают детям найти путь домой. Как они мрачно выглядят. Возьмем парочку с собой. Нет, ты
dymweddau e mod hwn we wth y tyngwl yn to werth yn e. А вот и Элдермен! Кинан! Он славный правитель, заботится о своих людях. Обязательно поговорю с ним позже. Пока познакомься с Теудором. Рука липкая, как дохлая рыба, но парень хороший. Станет Элдерменом после Кинана. Теудор, познакомься, Эйвор. А, да. По рассказам Гуннара я ожидал... Что я прилечу на крылатом коне, исцелю хворых? Похвалы Гуннара порой чрезмерны. А, еще язычники за нашим столом. Чудно. Зачем ты здесь? Чтобы помочь другу жениться и напиться как следует. Если удастся завести новых друзей, тем лучше. К чему христианам дружить с данами? По их вине в Мерсии правят ложные короли. Эти ложные короли кормят и защищают вас. А я прошу лишь о гостеприимстве. Яблоки? Эйвор, попробуй местный сидр. Тебе он нравится, да, Теудор? Сидр. Ты ведь Эйвор. Успел к моему последнему самойну. Теудор, ты приветил почетного гостя? Ты наказал привечать всех язычников, что вторгаются в Глостер. Так. Слушай приказ короля урожая. Хватит кривиться, начинай веселиться. Что, захотелось познакомиться с семьей Бригитты, пока она не стала женой кузнеца? Мы с радостью примем ее в клан. Но здешние виды превзойти будет сложно. В эту пору туманов я расстаюсь и с ней, и с землей. Но Гуннар славный малый, и о тебе говорит хорошо. С твоего позволения. Меня, увы, ждут дела. А, да, святилище. Но на пути столько лихих людей и зверья. Вдруг с тобой что случится? Кинан, мне ни к чему помощь язычников. Вдруг этот отважный юноша падет, так и не успев вкусить сидра и нежных девичьих прелестей. Клянусь, я не успокоюсь, пока не верну его тебе в целости. Да, Теудор? Все ясно. Но чтобы Дан молился святому Кенельму, бог ужаснется. Эйвор, любимый уже зовет меня. Если хочешь, приходи к нам вечером. Повеселимся. Иди. Надеюсь, вы подружитесь. Берегитесь фей, альвов и духов. А мне нужно проследить за церемонией, дать напутствие подмастерью и забить свинью. Что, идем? Самайн. Кинан слишком потакает язычникам. Как стану элдерменом, покончу с этим. Костры, колдовство, какие-то духи. Глостершир сбился с божьего пути. Людям... Уже зимние морозы. А праздник — это радость и тепло. Господь с нами и в хладные ночи, но детям зимой тяжко. Когда видишь, как они веселятся, на сердце легче. Тут есть священники? Те, кого я встречал, редко были мне по нраву. Здесь никто не борется с богохульством, и один только я могу дать ему отпор. Этому стаду нужен пастырь. И как же ты приведешь их к спасению? Через церковь. Мы отринем идолов из дерева и глины. Восхвалим Господа за его дары. Но мы ведь идем молиться какому-то идолу. Разве этот святой Кенельм твой бог?
Нет, и мы не зовем его так. Но Господь прислушивается к нему. Под кустом в чистом поле сложил голову Кенельм, королевский сын. Прекрасен этот край, верно, Эйвор? Да. Смотри, на пути нет никаких угроз, так что в твоей помощи нет нужды. Ты добрее, чем кажешься с виду. И от меня ты не избавишься. Я обещал Кинану вернуть тебя в целости. Странные у вас молитвы. Я славлю Одина стоя. К чему пачкать колени? Чтобы проявить смирение. А колени я пачкал и за меньшим. А вот это звучит куда интереснее. Тише, Эйвор, я молюсь. Мне смотреть или не стоит? Боже, лишь одного просит у тебя раб твой. Терпение. Теодор, я смогу защитить тебя, не мешая молитве. Но все равно мешаешь. Что ты там такого увидел? Зайца? Теодор, беги скорее! Давай, спрячься! Откуда они тут? Смерть свиньям!
Эйвор, спасибо. Ты спас мне жизнь. Хорошо, что я оказался рядом. Может, Киннон и впрямь видит грядущее. Господи, да их сам Люцифер послал. Этому краю нужна Божья благодать. Скорее, они жили рядом со святилищем. Слава Господу за спасение. Здесь опасно. Эйвор, дай мне помолиться. Я прошу лишь этого. Нам пора в Глостершир. Или хочешь поблагодарить мученика за сегодняшний пир? Я не ребенок, которого нужно от всего защищать. Иди без меня. Я обещал... Да-да, я помню. И когда увижу Киннона, скажу, что ты спас меня от клыков этих демонов. Эйвор, знаешь, если хочешь, я угощу тебя чем-нибудь. Встретимся на празднике. Покажи мне. Ты где? Я пришел. О, и какие приключения тебя поджидали? Я сопроводил Теодора к одному из святилищ христиан. По пути на нас напали кабаны. Odd, but Path and I usually surf. To Debrivo. Но ты спасла его? Уверен, вы вдвоем были просто прекрасны. Я ожидал Киннону слова. Сопляк Теодор жив. И даже цел, Эйвор? Я думал, что ты хорошенько отмутузишь парнишку. Гуннар, я заключаю союзы по всей Англии. Видал людей и похуже Теодора. Мне нужно выпить. Попробуй сидра из прошлогодних яблок. Сколь! Сколь! Вы пригласили меня на праздник. Расскажите, чего мне ждать? Нигвискалан вела спродьон и Creatures of the Veil. The bag for treats. В Глостере делают подношение духом. А если ты оденешься как дух, дадут и тебе. И все даром? Ха. Я видал такое лишь на пирах. Мы превратим тебя в чудище и отправим на поиски сластей и выпивки. Выглядит не очень. Плащ и пара косточек. Глупости. Ты будто дух Мари Луит. Ну что, пора за дело? Стань духом серой лошади, что поет Заберок и Эль. А твой плащ... Гуннар, если я буду там один так одет, я тебя проучу. Покажи путь. Стучись в тот... Добрый. Слава богам!
Всю ночь ждем, когда придут дети, чтобы отдать им сладости и начать уже праздновать. На вот, держи. Ты притворяешься духом обмена? А какой ты духов со зрением? Щели в маске слишком узкие. Маски и пирогов хватило, чтобы сделать из тебя нежного скальда. Да не буду я петь, Гуннар. Ложим стихи в честь Мари Луит. Ночью рыщет, что-то ищет, носит ткань простую. Знаете, люди, худо будет. Это Мари Луит. Что ж, складно. А, парни набрались и пугают малышей. Поняли, что не стоило выходить из дома так поздно. И склонились до земли. Могучий Эйвор, ты отвоевал пироги в своих странствиях. Каково это — получать дары? Славная добыча. И обычай достойный. Сложим какие-нибудь стихи? Дом в ночи, где ни свечи, завеса так тонка. В дверь стучусь, кручусь, верчусь, Эля, жду глотка. Просто здорово! Вот это пироги! Слаще меда, Гуннар! Попробуй сам. Гуннар! Пироги! Добрый вечер. Ну и что тебе нужно? А, Мари Луит. Но в этом году у нас пироги, Аниэль. Самый ждет. Месяц небо жжет. Мари Луит рядом. Ветер гуляет, духи пугают, жуть наводят гады. О, духи и гады. Держи угощение.
сложить стихи в честь праздника. Пора укладывать сына. Да и я уже спать хочу. Вот, возьми пирог. Все. Если бы меня где-то ждала девушка. Ты ведь знаешь. Сюнин, разведай местность. Страшен ты или глуп, раз говоришь так с воином из клана Ворона? Достойное название для падальщиков. Крылатые крысы. Я вырву твои глаза и скормлю твоему богу. Гуннар, мы в гостях. Пусть идет, поищем еще сладостей. Тебе что, твой нос недорог? Сейчас я его сломаю. Christ, I'm tall. Расплата за грехи! Это ваш тварей нужно жечь заживо! Ты точно не хочешь задержаться в Глостере? Тут умеют веселиться. На реки. Тут играют дети. Ты мне не указ, ведьма. Томас Флетчер, я помогла тебе появиться на свет, смывая из тебя кровь матери. Придержи язык. Покажи-ка мне ногу. Это пустяк. Осторожнее со стариком. Он и так весь изранен. Тилокес. Мотрон's a compass to patch this lad. Спасибо за помощь. В Самайен мужчины пьют без меры. Но боюсь, когда Теодор станет элдерменом, хрупкому миру придет конец. With Dina Fall. Regardless of who said poor. Тебя назвали ведьмой. Я возглавляю в Глостершире тех, кто чтит старые обычаи, но готова лечить людей по обе стороны реки. Гвенет, милая. Принеси чесночную мазь из дома. И червей? Мама, мы чистим или отрезаем? Да, захвати червей. Беги, дитя. Обещаю ничего не отрезать без тебя. Храни меня, Эйр! Я рад, что вас смешит моя смертельная рана. Иди, Эйвор, веселись. И о Теодоре не забудь. Модрон, можешь не лечить ему ногу. Я все пойму. С ногой я справлюсь.
Но ни одно лекарство в Англии не сможет его заткнуть. Я не творю чудеса. Эйвор, вот ты где. Теодор. Ты вовремя. Мы с Гвиллемом поспорили, кто сможет больше выпить. Садись, парнишка долго не протянет. Дай мне чашу. Мне тоже. Так, и мне одну. Гвиллем, у тебя многовато шрамов для раба Божьего. Не каждый мужчина с танзурой родился в аббатстве. Я пришел к Богу, когда уже запятнал душу грехом. За теплый очаг и влажные глаза. Подчас пьянство возвращает человеку здравомыслие. Сколь! Держись! На кону честь Глостера. Я не оставлю свои земли тому, кто боится Эля, как кошка воды. Быстрее! Ну же, не тяни! Покажи этому Дану, парень! Молодец, Теодор. Ха-ха-ха, аж на душе полегчало. Выпьем еще за новых и старых друзей. Из всех элдерменов, что я видел, ты самый беззаботный. В чем же твой секрет? Его нет. Просто скоро я уйду в мир иной вместе со своими заботами. Выпьем же за мою жизнь и смерть. Смерть? Меня, короля урожая, принесут в жертву на костре. Как элдермена Симкина до меня, как всех, кто был до него. Ужасный обычай. Жертва после плохого урожая. Будто боги, насытившись, помогут им. Кинан, твои люди любят тебя. Не стоит расставаться с жизнью. Их любовь ослабнет, если я отступлюсь. Лучше умру в огне, чем помешаю жить своей родине.
Выпьем. За Элдермана Кинана, веселого и щедрого. Будьте верны ему, пока не заберет его смерть. Спасибо, друзья. За моего преемника Теодора. Да будет он достоин рогов. Что это? Вода? Я как Тор, когда тут осушал моря. Взгляд ясен, рука сильна. Мы его слышали. Нужно, что покрепче. Это лучше любой настойки. Славно. Покажите мне чудесные видения и заставьте пожалеть об этом на утро. Какой мерзкий вкус. Но пьянит славно. Эйвор, давай на чистоту. Я стерплю. Я вел себя мерзко, не отрицаем. И хочу извиниться за это. Мерзость ней некуда. Да. Сладко говоришь, язычник. Я жарче яростного пламени. Но могу быть милее мягкого ветерка. Неужели? О, да. Уж поверь. Ты нравишься мне больше, когда ведешь себя гадко. Свадьба Гуннара и Бригитты свяжет наши кланы. Но и мы можем заключить союз. А, да. Мой первый союз как элдермена. Согласен. Принесем клятву. Только как? Да. Величайшую клятву о величайшем союзе. За союз! Союз! Величайший! Тише! Все спят! Выпьем еще за нашу дружбу! Сюда, сюда! Берегись черного рыла! Рыло? Как у свиньи? Горящий. Что гонит людей домой? Глупые сказки для малышни. Ха. Думаешь, это бывает только в сказках? Может, я слишком строг к тому, во что сам отчасти верю. И порой говорю глупости. Пойду помочусь. Великая тьма гонит звезды по небу со вспышками цвета и света. Мы пришли. Нам надо сюда. Мне жарко. А тебе жарко? Здесь всегда жарко. Странно, что вы не ходите голышом. Да. Не стой, заходи. Теодор! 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 Где же ты?
Хель, что было прошлой ночью? И зелье все еще действует. Элдор, ты здесь?